Уважаемые друзья, как правильно прозвучала сейчас песня, из истории невозможно выбросить какие-то исторические факты. И хочу сказать, что здесь в зале примерно половина людей находится тех, кто когда-то праздновал День советской милиции 10 ноября. Я в этот день как раз родился, поэтому всегда считал себя, как мы говорим, близким к милиции, начиная с этого момента. Но время идет. Мы решили строить новое государство. И 20 лет вы, люди, стоящие на страже и соблюдении интересов граждан Украины. Хочу сказать, что непростое время переживает сегодня наше государство. И больнее всего, сложнее всего работать правоохранительным органом. В этот период, за эти 20 лет, я могу, скажем, как человек, руководивший областью предыдущие годы, могу сказать, что непростое это было время. Не хватало, и это было самое страшное. Государство не могло вовремя платить заработную плату. Были годы, когда практически месяцами работники правоохранительных органов не получали заработную плату. Не было нормальной одежды, Половина людей ходила в непонятной форме. И это все было на фоне процветающих, как раньше говорили, в 17-18-20-е годы, в период НЕПА, когда по улицам разъезжали новые русские, новые украинские, украинцы с цепями на машинах, когда работникам милиции нечем и догнать было, дойти тягаться было практически невозможно. И тем не менее государство постепенно становилась на ноги, и вместе с ними уходили одни работники милиции работать в параллельные структуры, работать против милиции, таких было единицы. Подавляющее большинство, новая смена поколений, которая произошла за эти 20 лет, сделали все равно свое дело. Была обуздана та преступность, работники правоохранительных органов Николаевской области хорошо помнят, это были перестрелки и применение практически очень часто огнестрельного оружия. Это формирование, банкформирование так называемое, сложно их сегодня называть банкформирование, но ОПГ в Николаевской области было более чем достаточно. Но я хочу сказать, что Николаевская милиция всегда находилась на высоте. Таких группировок, которые бы диктовали волю нашим гражданам, нашей милиции. Практически в Николаевской области никогда не было. Одни появлялись, другие уходили, но тем не менее милиция вовремя пресекала и работала, выполняла свое нужное обществу дело. Хочу сказать, что на каждом шагу все эти годы областная государственная администрация, областной совет, ровно как и областной центр город, всегда с вниманием и пониманием относилась к проблемам и нуждам работников милиции. Хочу вам сказать, что каждый год в наших программах за счет областного бюджета, правдами и неправдами, мы находили возможность дополнительно поддержать наших работников милиции, стоящих на переднем крае борьбы с экономическими, в первую очередь, преступлениями, с общей преступностью. Потому что произошла та ситуация, когда общество контролируемо все, все, по всем направлениям было до 90-го года. А потом практически произошел слом, и человек вышел из под контроля. Очень сложно было понимать, что делается в семье, в городе и так далее. Но тем не менее, мы все вместе выстояли. 20 лет этого нашего украинского государства показало о том, что мы, люди, сидящие в этом зале и за пределами этого зала, в состоянии контролировать ситуацию в нашем обществе. Хочу сказать, что все эти годы в максимальной степени мы старались сделать то, за что что от нас могло быть зависимо. За счет нашего бюджета, за счет государственного бюджета, за счет бюджета городов и районов. Мы в одинаковой степени пытались помочь и участковой милиции, участковым милиционерам, поддержать их материально-квартирными вопросами. Много, насколько я знаю, уделял внимание и Миски Голова, в том числе сидящий здесь Владимир Дмитриевич Чайков, и областной совет, много или мало, на каждый год мы старались найти 500 тысяч, миллион, для того, чтобы решать те проблемы, которые существуют у вас. Таким же образом, в, канун, кануне Дня полиции так подошло время. В свое время областным советом и был было внесено предложение и программе борьбы с преступностью депутаты областного совета предусмотрели финансовый ресурс для того, чтобы немножко поддержать нашу милицию. Поэтому в канун праздника я хочу поздравить вас всех с этим днем, профессиональным днем, пожелать вам крепкого здоровья, пожелать каждому из вас, чтобы ни пуля, ни нож или еще чего-нибудь не коснулось вашего тела, не пришла какая-либо неприятная весть в вашей семье чтобы ваши дети и внуки всегда росли здоровыми, умными, красивыми, радовали всегда у вас, чтобы в каждой семье было счастье и радость. Мы должны быть уверены, что пройдет короткое время. Нашему обществу не хватает единственного – стабильности. Если у нас будет стабильность хотя бы на протяжении этих пяти лет, мы с вами забудем о всех многих проблемах, которые есть в нашем обществе. Поэтому я хочу вам еще раз пожелать самого наилучшего счастья и удачи. С праздником вас и спасибо. За высокий профессионализм сумлитное выполнение службовых обогрешнив распоряжением главы Миколаевской областной державной администрации награждение по грамотами майор милиции Сопроненко Олексей Леонидович. Слова Олена Викторина. Старший лейтенант комиссии Гавриляк Сергей Маколаевич.

Ого, на повідомлення та заяви громадян забезпечення надійного захисту прав і свобод громадян інтересів держави Миколаївською обласної державної адміністрації придбано для органів внутрішніх справ області 9 нових службових автомобілів для отримання ключів від автомобілів. На сцену запрошуються. И полковник милиции Лобаченко Владимир Маколаевич, перший заступник начальника управления, начальник управления борьбы с организованной злочинністю УМС. Полковник милиции Иванов Василий Миколаєвич, заступник начальника управления, начальник следчего управления УМС. Полковник милиции Кокляк Олег Петрович, начальник Новоодесского районного отдела ФМС. Полковник милиции Кушнеров Микола Витальевич, заступник начальника управления. Ці Тріщук Анатолій Валерійович, начальник управління громадської безпеки ОМВС Підполковник міліції Шкульовий Олег Іванович, начальник управління боротьби з незаконним обігом наркотиків ПоМВС. Підполковник міліції зайдуть Рустам Акратинович Заступник начальника штаба ОМВС. за прошлым у вас, добле. так что зала. Я последнее хочу от имени всех гражданских от власти поздравить нашего Михаила Анатольевича с присвоением звания генерала. Особенно мне приятно это говорить в связи с тем, что обычно так заведено, что если появляется у руководителя вышитая звезда, то у всех остальных должны появиться чуть больше звезд на погонах, либо как размер звезды. Поэтому я желаю, чтобы эта звезда, как мы говорим, еще увеличилась за счет присвоения основных званий нашим работникам милиции. Спасибо. Я вам покажу, нет, привет, вітання.